привет! Это вторая часть фактов о горных козлах. Они очень уверенно ходят даже по самым отвесным склонам. Они могут прыгать до 3,5 метров в длину. Могут наблюдать за чем угодно до 30 минут без перерыва. Живут в стадах до 20 особей. Чистка рогов для них это важный ритуал для поддержания здоровья. Их молодые самцы – настоящие разведчики территории. Они прекрасно адаптированы к ветреным склонам. Природа наделила горных козлов удивительными способностями. Какие еще видео вы хотели бы от меня увидеть? Пишите в комментариях.